люди в наше время, не то, что нынешнее племя. Богатыри, не вы, лохани им досталась доля, немногие вернулись с поля. Когда б на то ни почве воля, не отдали б Москвы. Мы долго молча отступали, досадно было, волю ждали. Ворчали старики, что ж мы на зимние квартиры, не смеют что ли командиры чужие изорвать мундиры, а русские штыки. И вот нашли большое поле, есть разгуляться где на воле, построили ряду. У наших пушки на макушке, чуть утро светило пушки, березы синие верхушки, французы тут как тут. Забил заряд я в пушку туго и думал, угощу я друга. Постой-ка, брат, мы сию, что тут хитрить, пожалуй, бою. Уж мы пойдем ловить синою, уж постоим мы головою за родину свою. Два дня были перестрелки, что толку в этой кабезделке? Ждали третий день. Повсюду стали слышны речи, пора добраться до картечи. И вот на поле грозной сечи начинает полотеть. Прилег дремнуть я у лафета, и было слышно до рассвета, как ликовал француз. Ну, тих был наш бивак открытый, кто кивер чистил весь избитый, кто штык точил в отчасти сердито, кусая длинный ус. И только небо засветило, все шумно вдруг зашевелилось, сверкнул за строем строй. Полковник наш рожден был хватом, слуга царю, отец солдатом, да жаль его, сражен булатом, он спит в земле сырой. И молвил он, сверкнув очами: ребята, не Москвась за нами! Умрем же под Москвой, как наши братья умирали. И умереть мы обещали, и клятву верности сдержали. Мы в Бородинский бой. Хорош был денек, хоть дым летучий, французы двинулись как тучи. Кто на нас ведут? Улады с пестрыми значками, драгуны с конскими хвостами. Все промелькнули перед нами, все побывали тут. Встречать по сторонам.
края ночлега, дрожащие огни печальных деревьев. Люблю дымок спаленной жнивы, в степи ночующий обоз, и на холме средь желтой нивы чету белеющих волос. С отрадой многим незнакомым я вижу полное дно, избу, покрытую соломой, с резными ставнями окном, и в праздник вечером российского смотреть до полночи готов. На пляску, стопаньем и свистом, под пьяный голос птичков.